приеду в «Мама Мебель», куплю все сразу без труда. Диваны, табуреты, кровати и буфеты, довольно будешь ты вполне по выгодной цене. Гипермаркет «Мама Мебель». Транспортная 85. Михаил Врубель внес значительный вклад в восстановление керамики. И самое известное его произведение – камин Микула Селянович и Вольга. Он существует в 5 экземплярах в России, и еще один находится во Франции. Основной камин экспонировался на Всемирной выставке в Париже 1900 года и даже получил золотую медаль. Утверждается, что сейчас образец находится в коллекции Дворца изящных искусств в Лилле. И если вы запишетесь в детскую библиотеку истории и культуры Петербурга на Маратон 72, то сможете в любое время бесплатно полюбоваться камином Врубеля. В отличие от остальных своих собратьев, этот камин в прямом смысле является камином, даже до сих пор действующим. Остальные – разборные панно. Яркая история у камина из Третьяковской галереи. До 1965 года он находился в доме на Анны Шугаевой, знакомой многим москвичам как «Дом с рыцарем». В какой-то момент камин не вписался в интерьер, его демонтировали и по кусочкам отдали в Третьяковку. Долгое время он пролежал в запасниках и в 2007-м после реставрации стал частью постоянной экспозиции.